Доброе утро! Вы смотрите Аксиома любви, и сегодня поговорим о том, как правильно строить отношения, чтобы в будущем пожениться. Преданность, верность, искренность, открытость, готовность помочь в любое время поддержать, услышать и понять это замечательное качество дружбы. Если дружба между мужчиной и женщиной перерастает в любовь, и такая пара создает семью, дружба между ними все равно остается. Но всегда ли дружба должна заканчиваться браком? Есть такой уровень дружбы, при котором люди нравятся друг другу. Этот уровень включает в себя фундаментальные камни совместного будущего влюбленных. Сегодня рассмотрим несколько шагов к успешному построению отношений, целью которых есть брак. Между хлопцем і дівчиною, між е, чоловіком і жінкою не може бути просто-напросто дружба. Ну, як вона може бути там між дівчатами, між чоловіками. Справа в тому, що ми так створені, що ми маємо елемент сексуальності. Тому завжди ось ця дружба, яка зав'язується між протилежними статтями, вона також має ту іскорку тої сексуальності. Кожний парень виділив із общої маси, яку ліба дівчинку можуть з нею особо яркі висококачественні відносини, отношення, розвиває їх по особій схемі. Первые сім шагов у цій схемі можна назвати дружбою, яка з кожним разом становиться теснее, крепче и в правильной последовательности ведет к браку. Перший блок оцих взаємовідносин перші три кроки, це є скажімо, контакт без дотиків. Що це означає? Це хлопець подивився на дівчину. Девчина ответила ему взаимным э, поглядом, и, возможно, они вот между собой переговорили. Вот это три, три кроки, которые происходят. Значит так, первый шаг – взгляд друг на друга. Второй – глаза в глаза. Следующий – голос. На этом этапе нет телесного контакта. Дальше идет следующий блок, четвертый шаг – руки. Это не обязательно держаться за руки. Контакт происходит и при подаче руки парня при выходе из транспорта или поддержка на скользкой дороге. Вот Кроки вони вже дозволяють людям зближуватись і ставати досить досить близькими. І потім, коли, наприклад, настає такий момент, що люди бачать, що вони не підходять один одному, їм дуже важко розійтися, тому що оце зближення, оці е, тілесні контакти, вони е, настільки стали сильними, що розірвати їх не так просто. П'ятий шаг плічо. На этом этапе отношений у пары возникает желание идти по одной дороге плечом к плечу и смотреть в одну сторону. Следующий шаг лицом. Период эмоционального сближения, при котором возникает желание больше знать друг о друге. Понимание, диалог, открытый разговор лицом к лицу в этот период просто необходимы. Рука на голове. Желание прикоснуться к лицу, погладить по щеке – это признак эмоционального сближения. Положенные рельсы для будущей любви и нежности в семейных взаимоотношениях. Вот эти моменты, дотики, обеймы, поцелунки – они надзвичайно сильно сближают. Поэтому на первых этапах, пока люди еще не приняли решение, чтобы они Тремалась от всей дистанции без физических дотиков. Означает ли это, что они уже не имеют права разойтись? Все может быть. Однако чем выше уровень близости в отношениях, тем болезненнее разрыв. И запомните, если они быстро развиваются, так же быстро могут и закончиться. Так что спешить не стоит. Дорогие влюбленные. Положитесь на Бога в выборе спутника жизни и молитесь вместе о Его воле на ваше будущее. Ведь настоящая любовь – это не история Ромео и Джульетты, которые умерли вместе. Это история бабушки и дедушки, которые прожили всю жизнь и вместе состарились. На этом я с вами прощаюсь. Это была «Ксюма любви» и ее ведущая Алена Козленко. До встречи!